Можно? Да-да, проходи. Садись. Ты что такое Варна, знаешь? Чего? Ну, сигареты есть такие. Варна. Врет он все, я не курю. Кто врет? Мишка. Да погоди ты своим Мишкой. Ну-ка, садись. Варна – это город в Болгарии, на море, так? Курорт усекла? Усекла. Ну, что ты усекла? Курорт. Вот ты слушай, не перебивай. Мне позвонили. Приехал мужик, ездит по области, ищет народные таланты. Вот кто понравится, возьмут в Саратов. Оттуда, кто победит, в Москву. А уж из Москвы в Болгарию на международные соревнования. Усекла?